я на эту пришпиливал идеи для больших материалов. Я брал стикер, записывал на нем тему и пришпиливал. И когда я уходил, на этой доске были некоторые бумажки, которые висели там больше года. Я про одну расскажу, наверное, чтобы не распыляться. Мы очень хотели сделать материал про председателя интернет-партии Украины которую вы возможно, помните про чудесный битводом с Чубака и, и дартом фридером история этой интернет-партии началась не с этих городов потрясающе удивительно его стоит детский хакер которого в середине 90-х фпр совместно с украинской милицией поймала за злом ну не за злом за карту в Одессе. позвонили в дверь ну правда понял что за ней пришли и, сначала пытались зарезать дверь не смогли и тогда пробили только в стене возле двери. За те три часа, пока не пробивали дыр в стене, значит, чувак жарил кредитные карточки у себя на сковородке. а В микроволновке его обнаружили жесткие диски. Кроме того, один жесткий диск у него был вмонтирован в пол. И когда его достали, обнаружилось, что содержимое жесткого диска стерто магнитным импульсом с помощью устройства, которое он активировал, нажал на брелок. Было, было потрясающе судебное разбирательство. Жало, когда Я говорю, ну, зачем держать кредитные карточки? фаза как а, а магнитным импульсом зачем стерли данные жесткого диска? Так это не я, это у меня просто вот брелок, там, отключили от автомобиля, это у меня следователь взял, он случайно нажал на кнопку. Ну, в общем, то есть это феноменальный ориентированный роман, да, там был настоящий дней, которого здесь судили, потом его выпустили, ему дали условно выпустили, потому что за него вступили два депутата из партии Миллионов. И вот, значит, после этого он затеял еще несколько авантюр, занимался контрабандой. Потом он организовал интернет-партию, он дискутировал с Мавроди в прямом эфире. Ну, то есть, это, при этом этот чувак ходит по Одессе, значит, в таких шортах, бермудах, Башечки такой в гавайской, да, и там с и бабусочка, бутылка пива. Ну, это феноменальный персонаж, в целом. Мне одно удовольствие писать. И мы год не могли к нему достучаться. Ну, то есть, в конце концов, мы в качестве автора нашли девушку, которая ему просто нравилась, ну, как девушка, понимаете, да? нравилась она ему внешне. На всеми остальными он отказывался разговаривать. Наконец мы нашли барышню, которая была корреспондентом Форбса, которая его знала и которой он испытывал, значит, некое сексуальное обучение, и только поэтому согласился с ней поговорить. И полгода мы они не могли встретиться, а после этого и успели выбор начаться и появиться в сети Биг бигборды, и война, а потом нас закрыли, и в общем этого материала так и не появилась. и я прям ужасно жил. Это был бы это, ну, это был просто золотой телемах.